Отправляемся в набег! Мы утопим берег в крови! Ха-ха! Все золото будет нашим! В мои паруса! Неси нас по морю! Плюс берега! Мы утопим берег в крови! Ха-ха! Все золото будет нашим! Дуй, ветер, в мои паруса! Неси нас по морю! Воины! Наточите клинки, приготовьтесь! Мы отправляемся в набег! Ты далеко от родных земель, Дрэнк. Да, может быть. Но 60 зим не утолили мою жажду ходить в набеги. И лучше моих воинов не найти. И где они? Ты их не видишь? Все как на подбор. Эй, займись-ка делом и помоги подготовить корабль, друг. Да! Неси руду! Починим оружие и щиты! У тебя нет кузнеца? Чушь! Черный Бьорн должен быть где-то здесь! Он наш кузнец! Неси доски! Нас ждут злые бури! Корабль нужно будет чинить! Нам нужно сено! Мы сможем поджечь крепостные стены! Наконец, мы готовы выйти в море! Скорей зови Скарди, Кнута и всех остальных! Труби в рот! Как же мы будем собирать урожай? Трубить в рог! Это звук боевого рога! Да прольется в эту бурю! Волки! Это враг! Войны! Нас ждет битва! Остались живых! Убейте, жалкие саксы! Эти саксы кусаются! Это была великолепная битва! Тебе повезло, что ты выжил. Мои воины храбро сражались. Все саксы убиты, как в прежние дни. Какие воины, Дрэнк? Здесь лишь ты и я. Это были не саксы, а волки. Нет. Бьорн, Скарди, они сражались вместе со мной! Как во времена былых набегов. Их нет. Сегодня ты вел в бой их тени.
Набеги давно в прошлом. А твои люди пируют в Вальгале. Нет. Или все же да. Что ж, оно того стоило. Последний набег. Спасибо, друг. Вперед! Возьмем эту тварь!
Если меня узнают, будет плохо. Эй, что? Ah!
зайти сзади. Справимся.